через зеленый транспортное средство является выпущенным в свободном обращении. Не условно выпущенным, а выпущенным в свободном обращении. Ну, почитайте статью, там черно по белому. Товары для личного пользования. Товары для личного пользования. Товар для личного пользования, выпущен в свободном обращении. Это зеленый, красный коридор, надо зеленый, красный коридор. Это особенности Давайте я вам статьи. отдал уже. 262 статьи черным по белому написано: товар для личного пользования, транспортные средства, которые могут быть выпущены через зеленый коридор, даже не покидая само транспортное средство, считается выпущенным в свободном обращении. Это не я говорю, это говорит статья. Ну, давайте все-таки исходить из на правовое регулирование. Тем более высший орган разъяснил, Федеральная таможенная служба разъяснил еще в 2018 году. Разрешите комментарий по поводу Пожалуйста, высшего конечно. органа. У нас опять-таки из нормативных документов выделяются только те позиции, которые выгодны кому-либо. Вот, значит, ссылка на ответ Конституционного центра с 2018 года приведена в ответе Северо-Осетинской таможни, вот, которая является подчиненным органом Федеральной таможенной службы Российской Федерации. У Федеральной таможенной службы в ответе от 20 июля 2020 года совершенно другая позиция, где они четко, как вы говорите, черным по белому разъясняют особенности ввоза автомобилей, зарегистрированных в Республике Армения. Давайте оцениваем все-таки силу юридических документов, силу документа, который подписан. Я вам зачитывал в прошлый раз. В соответствии с пунктами 15.31 условий переходных положений в случае перемещения легкового автомобиля, везенного из третьих стран на территории Республики Армения, под таможенный режим ввоза для свободного обращения, таможенную процедуру, что для данного потребления выпуска в свободное обращение в качестве товара для личного пользования после даты подписания договора, такой автомобиль признается в Республике Беларусь, Казахстан, Российской Федерации иностранным товаром. Все верно, я же об этом сказал. Иностранный товар по общим позициям, по общим нормам подлежит декларированию. Я же правильно сказал, Владимир Валерьевич, это был иностранным товаром, никто не спорит. Но иностранный товар доехал до границы с Россией. И уже наша таможня выпустила этот иностранный товар в свободное обращение, тем самым сделав этот товар таможенного союза. Это исходит с преимуществом. Касательно того, что выгодно мы трактуем, есть основа правоприменения. Любая, значит, коллизия, любая неопределенность правовой нормы, устанавливающей публичное правоотношение, толкуется в пользу гражданина и не во вред. Мы должны исходить из этого, это основа правоприменения. А у нас почему-то все толкуется во вред гражданина, в том числе и... У нас не во вред гражданина, а как он довела таможенную службу, уже судебная практика складывается не в пользу гражданина, к сожалению. У нас непрецедентная система права, у нас кодифицирована. Коллеги, еще небольшой комментарий. Коллеги, минуточку. Сейчас, Владимир Владимирович, вопрос вот вам, уважаемый Егор Антонович. Еще раз хочу. Мы, понятно, эта перепалка может быть, мы не в суде. Да. Наша задача выяснить, действительно, виноваты в этом граждане или нет, и помочь гражданам в этой ситуации. Вот вы в своем проекте пишете: признать факт необеспечения выполнения со стороны Республики Армения, значит, факта регистрации транспортных средств, условно растаможенных на территории Армении за гражданами России. Вот скажите мне вопрос. Транспортные средства возились гражданами Армении или все-таки граждане России ставились на учет регистрационный в Армении, регистрировали эти транспортные средства в Армении на себя, а потом возили в Российскую Федерацию? Да. Как? То есть вопрос-то вот в чем. Поэтому таможня, естественно, не требовала никаких деклараций. Едет человек с регистрацией Армении, стоит машина на регистрационном учете. Паспортом РФ, гражданство РФ. Это понятно, но... Загранпаспорт хоть в обычном стоит. Это понятно, чтобы, уважаемые, здесь четко написано не гражданство, а постоянное место проживания. И разъяснение Федеральной таможенной службы это очень четко указано. Постоянное место. Он может быть гражданином Российской Федерации, но постоянно проживать в Армении, так же как граждане Армении постоянно проживают на территории Российской Федерации. Это не запрещено. Я законодатель, законов не знаю Армении, я не могу понять. Вот может быть правильный вы вопрос ставите, как сторона Республика Армения ставит сколько граждан на учет в Армении, каким образом, на месяц, там, на 3, я вот не могу понять. Я это в прошлый раз хотел, да, я спрашивал, с людьми разговаривал, как мне объясняли, что да, ставится на учет, потому что регистрация в России за гражданами Армении вы машину не поставите, если вы здесь не проживаете, правильно? Не имеете регистрационного какого-то учета. Точно так, наверное, в Армении это не сделаешь. Поэтому
здесь вот загвоздка, наверное, в том, каким образом граждане России стали на регистрационный учет проживания в Армении. Поэтому, наверное, и были машины, потому что я у кого не спрошу, он говорит, да я приезжаю в Армению, там меня на учет ставят, купил на себя, как вы на себя в машину оформляете? А когда вы уже сюда приезжаете, там же вот я смотрел, смотрите, если больше года вы этот товар сюда возите, как человек, проживающий на территории Республики Армения, вы обязаны, я так понял, что через год надо его вывести опять, да, и завести? Должен оформляться временный ввоз, да? Ну я поэтому и хочу выяснить, как это все. Я отвечу на ваш вопрос. Да, ответьте. Как это зарегистрировались? Да, вы правы, Республика Армения должна была регистрировать это транспортное средство. Регистрировались по-разному. Были и, значит, постоянная регистрация оформлялась, и временная регистрация. Не выполнила Республика Армения. Они, когда встал вопрос с казахской стороной, они в 2018 году это признали, что да, мы не обеспечили там 31-35 статью, 40-ю статью договора. Да, наша вина есть. Но тем не менее, эти транспортные средства были поставлены на учет. То есть право собственного возникновения транспортного средства не может быть поставлен под условия регистрации проживания. Соответственно, это транспортное средство оформлялось право собственности, оно выезжало. А наши уже таможни не проверяли никакую регистрацию. Зарегистрирован человек там в Армении или нет. У нас смотрели прямые указания таможенного кодекса. А именно постановка на учет, регистрация самого транспортного средства, где транспортное средство зарегистрировано. Если он зарегистрирован на территории страны члена ЕАЭС, соответственно, это транспортное средство по прямым, значит, нормам таможенного кодекса выезжало в свободном обращении на территории России. Есть коллизия, никто не спорит. Но обвинять в этом гражданина, никто пока это немножко не правильно. Есть коллизия, вы совершенно правы, да. Не должно было транспортное средство выехать, доехать сюда, но оно доехало. Его выпустили через таможню. 3 года этот процесс продолжался и сейчас продолжается. То есть, если хорошо, это была ошибка, почему сейчас даже пускают? То есть, нелогично. Я напомню, вот все вот эти вот моменты, проживает, зарегистрирован и так далее, они все были решены в рамках таможенного контроля при принятии решения о выпуске товара в свободное обращение. То есть выпуск товара – это конкретное решение конкретного таможенного органа, которое действует, не оспорено и не отменено. То есть в рамках этого решения, то есть мы говорим сейчас аналогично как с судебным решением, вступившим в законную силу, мы начинаем его ковырять и пересматривать. Но предусмотрен определенный законный порядок обжалования этого решения, либо отмены, в том числе и решение таможенного органа. Но в данном случае эти решения не отменены, они действуют, а при всем при этом другое ведомство ГИБДД говорит, а нет, он, наверное, не проживал, он, наверное, неправильно машину ввез, давайте мы его накажем. Давайте я прокомментирую, что фраза «наверное» здесь неприменима, мы точно знаем, как пересекал гражданин границу с важным государством или не пересекал. Это важно. Значит, я вам приведу простой пример. У нас недавно состоялось рассмотрение жалобы на постановление. В своем обращении гражданин приводил доводы о том, что он является, имеет постоянное место жительства, проживает постоянно в Армении. При проверке по информационно-справочному счету было установлено следующее. 14 декабря 2018 года данный гражданин прибыл в Республику Армения на самолете. 18 декабря этого же года он прибыл в Республике Армения на машине, в которой мы его задержали. Поэтому ваши доводы, наверное, может быть, неприменимы. Мы четко знаем, кто, когда пересек границу и что он вывез оттуда, привез сюда, в Российскую Федерацию. А потом, смотрите, это уже однозначно превышение должностных полномочий, потому что орган ГИБДД занимается вопросами таможенного регулирования. То есть выясняет вопросы, каким образом человек пересек ту или иную границу и вез транспортное средство. В рамках рассмотрения жалобы на постановление принятое процессуальное решение проверяется в полном объеме. Должностное лицо не связано доводами гражданина и проверяет все необходимые для установления истины по делу обстоятельства. Это предусмотрено федеральным законом, статьей 24.1, 26.1 Кодекса Российской Федерации административных правонарушений. А скажите, пожалуйста, каким образом вы устанавливаете факт постоянного проживания? Вы говорите, мы не знаем такой. Коллеги, мы никогда не закончим сегодняшнее наше мероприятие. Давайте, пожалуйста, у нас еще в онлайн-режиме работает Новороссийская таможня. Представьтесь, пожалуйста. А что?